Дитина була дуже хороша, закінчила школу золотою медаллю. Перед новим роком на Миколая його відпустили. Він був тут у нас. був у церкві, батюшка сповідав його, як він ішов на війну. Але господь не вберіг його. Это был командир от Бога, это человек, который мог бы быть командиром уже батальона. Это тот, это тот офицер, которого сегодня так не хватает будет Украине. Это тот человек, который не безрассудно, нет, он шел целенаправленно, он знал, он стратег хороший, он тактик хороший, в нем все было, все. У него была, несмотря на его возраст, отеческая забота за его ребят. Максим ніби не був в АТО, а десь проводив вільний час свій. Казав, що там все під контролем, там все добре, вони всім забезпечені. І казав, що в мене хлопці найкращі. Some is my... Максим погиб 17 января. В окружение попал Камбрик, командир бригады 93-й. А его разведрота подчиняется только командиру бригады. И командир бригады попал такое положение. Он понимал прекрасно, что кроме Максима Роты, никто его оттуда не вытащит из окружения. И он позвал его. И Максим выехал на двух бронемашинах. В первой машине был Максим. Он был одет в обмундирование, был бронежилет на нем. И он не смог, в принципе, даже не только от того, что он не смог погрузиться внутрь машины, он всегда был наверху машины. И когда они подъезжали к песке, они попали в засаду. На фугасной мине подорвалась их бронемашина. Ее развернула и выкинула Максима. И не только Максима выкинула. Но Максим первым их оглушила, и Максим первый поднялся на ноги. И своим телом Максим прикрыл своих двух бойцов. Он получил ранение, он спас жизни этих пацанов. Ну, не только жизни этих пацанов он спас. Он спас жизни других, которые... В принципе, это был решающий момент. Несмотря на то, что он не дошел до командира, но командир батальона был спасен, был выведен. Ребята дали бой тогда, чтобы сохранить и вытащить оттуда, из этого ада вытащить не, не только тело Максима, но и ребят. В одной из машин заклинило бойца внутри машины. Ребята успели эту, вытащить его оттуда. Но когда вытащили, когда отошли к своей другой машине, когда погрузились туда, в это время взорвалась первая машина. Вот так, ребята. Вот так ребята лишили своего командира. Но я верю в то, что он сегодня будет для них ангелом-хранителем. И эта рота останется, я так думаю, Максима Преснякова.